Я хочу вам продемонстрировать, как это работает. То есть такой простой пользовательский опыт, чтобы вы понимали, что насколько это просто. Вот у меня есть такая вот бутылка такая с биотопливом для биокаминов. Крайне важно понимать, что эти биотоплива должны использоваться по назначению. Есть разные биотоплива, но важно обязательно убедиться, что это биотопливо подходит для биокаминов. Значит, все делается все очень просто. В этой бутылке даже специальная такая пробочка сделана, которая значит, наливает струйкой, тонкой достаточно. Вот смотрите, наливаем. Ну, все, видите, максимально просто. Ну, собственно говоря, вот я беру зажигалку, даже не какую-то там длинную специальную, либо там, то есть и производим поджиг. Друзья, ну вот как видите, все максимально просто.